наставляли меня на путь истинный. В такие моменты меня посещают чувство раскаяния за какие-то нехорошие поступки и пороки. Но Господь милостив, Он принимает наше покаяние и прощает. Прочитаю вам свое немного ироничное стихотворение «Очищение». Взяв для мусора мешок, собрала в него грешок, горстку зависти и злобы, сквернословия немного, скупость, ложь, тоску и лень, и уныние в серый день. То, что вредно без сомнения, лицемерие, обвинения, осуждения, упреки, ну и прочие пороки. Сдвинула мешок я в угол, завязала крепкий узел. Сдвинула мешок я в угол, завязала узел туго, дверью посильней прижала, чтоб ничто не убежало. Для грехов же нет узлов, ни дверей и ни засов. Вскользь, смотря из-под тишка, стали рваться из мешка. Первая ложь засуетилась, за ней зависть просочилась. И, заплакав от тоски, злость пустила кулаки. И от внутренней борьбы встал мешок мой на дыбы. Лишь бессовестная лень проспала в нем целый день. Мне мешок не удержать, в церковь бросилась бежать, и все то, что накопила, исповедь опустошила. Возвращаюсь не спеша, глядь, в углу-то нет мешка. Чисто, вымыто, свежо, без грехов, так хорошо. Вот так у меня получилось, немного с юмором. Сейчас, минуточку. Еще один мой пензенский соавтор Юрий Кручинов. Он тоже написал стихотворение о прощении, и родилась песня с названием, она называется «Нарисованный рай». Си минор. Вчера на альбомной странице места расставали в раю, парили там райские птицы, лаская крылами зарю. За вход в это дивное место, чтоб счастье навек обрести, у врат золоченых уместно просили лишь слово «прости». У врат золоченых уместно просили лишь слово «прости». Ваш рай нарисованный нежный, решила я навести. Спешу к вам с заветной надеждой, что там меня могут простить. Хоть места мне там не хватило, в сторонке печально стою, но сказку на вашей картине в стихах я душой вас пою. Но сказку на вашей картине в стихах я душой вас пою. Вчера на альбомной странице места раздавали в раю, парили там райские птицы, лаская крылами зарю. Пусть ваша цветная картина
скажет кому-то прости, и каждый, кто следует мимо, вдруг скажет кому-то прости. Вообще-то больше всего я люблю исполнять романсы. А романсы, они, конечно же, о любви. Сейчас я исполню для вас самый первый романс, который я написала на стихи Натальи Астаховой. Называется «Не приручай меня». На зов пойти, и не желая зла мне, невзначай ты сердце вырвешь из моей груди. Остановись, уйди, не жалей, еще есть время повернуть назад. Пока любви моей, любви ручей не превратился в горный водопад. Забудь меня, но в сердце сохрани ту искру светлой радости, тепла, отчаянной и трепетной любви, что для тебя я бережно несла. Иди в свой мир, меня оставь в моем. Дороги наши лишь пересеклись, не сможем дальше мы идти вдвоем. У каждого из нас другая жизнь. Не приручай меня, не приручай. Видео, да? Стул пустой, быстрый. Дорогие мои слушатели, вот и подошла к концу наша с вами встреча. Искренне всех благодарю вас за внимание. Я вас люблю. Да. А я на пассажок мы включим песню «Мольба». Вот вы, каждый человек, который присутствует здесь, задумайтесь о смысле этих слов вот в данной песне. Просто вот поразмыслить над своими какими-то поступками. Вообще эта песня очень сильная. Кстати, и серьезная. Давид, секунду. А фон у этой песни «Северное сияние». Сегодня все связаны. Зверушников Александр специально брал отпуск зимой в определенное время, чтобы снять, зафиксировать вот «Северное сияние». Это кадры, да? Да. Он не в кадре, вся песня сопровождается этим «Северным сиянием». То есть это труд всех вот настроек. То есть здесь 3 автора. Да, да.
Ну, а Валя гениальный 4. человек, просто гениальный. Я вот тут присяду, можно? А то спина буксует. Ну что, посмотрим? Конечно, конечно. Обязательно. Послушаем. Как же всеядно зло, но твердо усвоила я, перекрещу чело, обидчиком Бог судья, судьбою ярлык пришит, и бесполезно мстить, только Господь решит наказывать и